это прощальный марш. Сюрочная, легендарный момент. Сюрочная пошла на выход. Можно я его так сделаю ногой? А поставь, Сережа. Игорь, держись, а то будет это эпичное видео. Так может на голову поставить? Марс! Ты поднимай просто. Смотрите, луна как красиво светит на море. Так, и нужны будут, конечно, сейчас устроители костра, потому что это все же надо будет нашпиговать розжигом, залить. Марс! Ногой хотел. Так, снова что-то тащут. Съемки боевика, дубль 1. Да, еще смотрите, поздная дверь сюда легендарная. Да. Проходите. Сама хозяйка, раз это А где Марс, кстати? Что-то Не в ту сторону, не в ту. Вот, значит, Дверь пошла. сзади. Давай. Мальчики, аккуратно. Да, и доска. Все отходим. Еще не ждем, а так интересно. Уи! Ну что, наш большой костер со всем нашим бомжатским барахлом начинает полыхать! Передайте Дарье, что мы уезжаем. О, давайте. Какой-то барабан был. Вот и лапка большую. Сейчас, смотрите, гнется зебра. Как она медленно Да. это делает. Бережно приедет. Да. Понимаете? Это Карима. Ритуальное сожжение шкафа. Видите, как ты расплавилась? Вот так вот. Мне сломалась. Все? Я не сразу Нет, я ей подарок решил мне жизнь. это такой. Давай. Что мы остановили? Давай. Что, ребят, сопливая Мару решила искупаться, настолько преисполнилась, что решила искупаться Да, я во время конечно. большого костра. Ну что, красота, все примерно как я себе и представляла. Но думаю, каждый год наш костер будет подрастать процентов на 30. Будем проверять по высоте и жару. Костры на жаркость. Ребята, мы Он не отвечает, не нравится. Решила с кем не бросать. Какие еще последние слова? Кажется, получилось. Здесь довольно много людей. И они, похоже, все счастливы. И я тоже. Ой, а надо приготовить. Сколько я там наверху. Да, так О, чуть-чуть. Галя приехала. С Антоном рядом. Можно забрать одну свечку? А у нас там есть дрова? Отряд. Ой, ну там горячо. Это обидно? Одно дело забыли Вадим, Маша, ладно? До встречи дойдем попозже. Я понимаю просто. Не знаю, голодный гейзер.
Многообещающий. Какой договор? Рустам, ты хороший оператор, ты почти невидимый оператор вообще. Не получилось. Что это? Падение, а чемодан. Чемодан я подрезал. Так и запишем. Я уже не умею делать. Давно выдыхал? Выдыхание? То есть это с одной скоростью пынькается. Да? Красивенько было. Да. Давай, на счет 3. Раз, два, три. А что такое? О, Галь, привет. Сейчас не прикладываю. Сейчас я не буду прикладывать, губами держать. А зубами? Зубами до этого делала. Губами не А что такое? На прощание? Я его Продезинфицировал. Тут все стерли. я не пачкала. Ну, кстати, губами по губам отдает. Так нормально. Ну, ты его, кстати, не прижимай сильно зубами. Ну, когда зубы ставишь, вот смотри, у него вот эта вот штучка, она смешивается. Короче, смотри. Короче, 2/3 твоих, 1/3. Мандалу, чтобы она исчезла на песке. По традиции же они рисуют ее, чтобы ее смыло прибоем. О, слушай. Исчезающий. Ну и потом куда ей, ребят? Я с рюкзаком ездить буду. И музычка такая тоже классная. Класс, веселись. Ура! Вау! Гляньте Сейчас она как! будет объемная. Все, мандала желает, прикиньте. Охренеть! Реально. Это как? Я бы знала просто. Реально, она круглом холсте, реально, она просто взяла и превратилась в объемную картину. Яйцами было. Какие? Которые стреляли? Да. Ольги в домике бабахнуло яйцо. Ничего себе. Мне кажется, забывалась в петарде громко так вообще. Но не внутри спят. Давай. Так, морально нет, Давай. еще надо 10 минут погулять. Я думаю, постоим еще? Ребят, нам просто иметь дело с последствиями. А прям команда, каждый где отвечает за какую-то часть работы, иначе мы не выживем. Ну реально. Ну тебя без Насти или... Да, да. Это мама. Поэтому что, ну любите принимать, ну куда мы без Вадима вообще? Нас не одобряют. Наш главный СДВГшник. Ну и пофиг. Так, назовите два цвета. Красный. И Фиолетовый. Розовый! вы опоздали с зеленым. Зеленый классный был. Я за розовый. Классно! Это такая викторина каждый раз, что ну, кто первый, тот и успел. В какой-то момент человек был готов платить за выбор цвета. Я вам активно намекаю, все донаты принимает Мару. Сколько нам с тобой небо синего, море пенного, тело бренного, часу полную жизнь отмерила. Выбирай, выбирай, у реки два берега, у реки два берега. Весь сезон все вернется посреди ночи. И сладкий сон вернется.
После долгих ночей и невестный зам все вернется. После вернется. После долгих ночей. Сколько нас с тобой, небо синее, тело бедного, чаду полную жизнь отмерила у реки до берега. И небесный зал все вернется. Вот как легла себя картина, как художник купила себе любовь, которую, как мне казалось, придумал сам. Она получалась цветом, которые мне не давались. Целых потерь целыми там валялись. Не пылились и просто не брались. Цвета цвета боли, любовной печали цвета. Крови грусти по венам цвета, крови грусти по венам. Она растонала, она кричала, чувствовал тело. Вроде того быть или не быть, я хотел бы знать как. Вот в чем вопрос, как мне тебя буду любить, не любить тебя как. Вот где ответ, вот как ты вам покажет, где больно на руках. Кто придумал это название для моего мастерской? Галкин лофт. Я засмотрелась, Я Вадим. все думала, как сидится с подоконником. Веб номер один. Нормально. Галки тоже. Все, два было? Да. Ну ладно. Точно не сильно перегружен микрофон? Нет, нет, Нормально? наоборот, как будто чуть-чуть позже. Танцы, цветы, лови, как мы любили леса, сосны, саджу. Куда ходили мы, будь новыми, бестолковыми лицами. Снится мне, что я еду к маме, между нами пусто, и поменяет русло. И мы же сами лавировали и виновали каждому. Важно мне, что я пропадая вдали. Заплетают закосы виноградная. Там прям белый зажал. Я боюсь, что Да, очень яркая звезда тут попадает. виноградной лозы заплетаются косы, рисунки, напоминая о твоих поцелуях. Все дело в том, что до не рискуя. Я боюсь, что потерял тебя. Человек и кошка, все, что пьют. Подойди любой, каждому готова дать отпор. Мне не раз говорили, я спасительно возможности ухода. Да, я предала, да, это подло, но сия город так не значит, покрыто по пути. Еще чуть-чуть, и я свободна. Не проливать слезы горькие, здесь почти все время под горку и крутятся послушные колесники. Остаемся зимовать. Остаемся зимовать, вода замерзла, перельется. Ну что, я готова. Смотри, Мария. Ну ладно, субботник сгорит и Смотри, закидываем смотри, еще смотри, два смотри. артефакта. Смотри, сейчас как
Блин, да, вот это тоже. Это цветы, между прочим, это вам не просто сено, это то, что мы собирали. Течение, это что, лето? Завалится, нет? Это то, что стояло в наших бутылках. Спасибо. Мне кажется, рано они упадут. Это почти как веники здесь. Вали. Это баня, короче. Подходи, Сейчас... подходи, вправо шаги делай. Еще, подходи. Ого. Это с кухни, да? Да, это кухонная М. приблуда. Сколько на ней людей Представь оставили сама свои наручи. частицы, вы представляете вообще? Нифига себе. Офигеть. Зашлась, не улетела. А, все, горячо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Все, я сдаюсь. Жива? Видишь, как пожары начинаются? Со шторы обычно. Все, ее нет. Я. О, с желанием кидаем. Кидать палки — это весело. Стой, это было пристрелочно. Ну после твоего вот этого мощного гардероба Хорошо, тебе хорошо. придется где-то потесниться, да? Вот классно, когда вот это все было развешено. Ну, сейчас у меня опять... У тебя был, у тебя гардероб был размером со хрущевку, теперь надо хату покупать. Там реально, блин, Хорошо сколько мешков горит. мы собрали, Да. Настя. Если Хорошо, бы Настя, ещё один блядь, был. это же... Ой-ой-ой, это так интересно. Ой, ему понравилось. Смотри, отдельно лежит рукав. Охуеть. Смотри, это страшно. Хорошо горит. Страшно. Ой, смотри, как Я думаю, кости. теперь они так точно, да? Ну, вообще, действительно, достаточно. У вас лучше, офицер говорил. Раз тоже вообще недовольна. Конечно. Итак, идем дальше. Нет. Сжечь, да? Пачка бумаги. Ой, дай мне Нет, ну на бумагу, а. рано еще жить. Можно, кстати, Чё, у нас тут переезд. Мы все как муравьишки по чуть-чуть таскаем. Мусор не таскайте сюда, мусор оставьте там, мы будем вывозить его оттуда. На телеге. Ты сейчас тащишь мусор, и Денис тащит мусор. Да. Ну пусть он в одном месте базируется, нам потом все равно придется перетаскивать. Вот так вот занимаемся делами. Кажется, вообще все, сейчас ничего не успеем, но, возможно, да, будет вторая ходка. Ребята вообще верят в это мероприятие. Я пока нет, не верю, что мы справимся с одной ходкой. Но удивлюсь, если что. Но только что мы сидели вообще тут втроем, просто офигевали от объема и что ничего не успеваем. Но вдруг откуда ни возьмись, пожаловали еще двое наших. Я просто кричала: «Вселенная, ты как вообще это сделала?» Быстренько показываю, как все это выглядит. Туалет принято решение выкинуть, потому что он действительно потрепанный жутко вообще. На следующий год нужен будет новый. Но остальное что, собираем. Машинку принято решение тоже везти на следующий год. И это будет наш первый арт-шкаф какой-то. Первый будет выкрашен в зебру. Все, некогда, побежала таскать сумки, коробки и вот это вот все. Ну что, у нас тут закат, дела почти окончены. Останется еще одна или две ходки вывоза. Сейчас покажу, что происходит, и пойдем закат смотреть. Здесь мы стаскиваем мусор, который сейчас будем увозить в мусорку. Здесь еще остатки посуды, которой мы пользовались последней. Обновили стол, надо его только протереть. Решили все-таки оставить. Стол хороший, послужит еще людям. Если будут возмущаться, то, конечно, приедем, разберем, что нам стоит. Оставляем еще вот этот стол. Здесь тоже надо вот это, мелочи эти куда-то, конечно, распределить. Кофеек оставшийся. Ну, вот, в общем-то, в последние коробки уходит все, что мы не знали, куда деть. Догорают какие-то картонки, которые не пригодились нам в упаковке. Тут еще яблоки, да, кто-то заберет напоследок. Плитка уедет обратно в подвал, неиспользованная. Туалет решили выкинуть, потому что его сильно, конечно, помотало. На следующий год нам нужен новый. Вон там виднеется закат. Осталось не так много. Закопать ямы,
от генератора и сложить вещи, которые не влезли в нашу основную уходку, в палатку. Вот такие дела. Ну, в общем-то, осталось совсем чуть-чуть, и лагерь будет полностью демотивирован. Мы справились, у нас получилось. И еще приедем сюда, конечно, все дружно, еще на субботник и на шашлычок, чтобы еще вычесать от мусора весь лес. Ну и здесь оставить вообще просто идеальное состояние полянки. Как будто бы нас здесь и не было. Какие-то следы, конечно, все-таки останутся, но это быстро регенерируемые следы. Смотрите на наших котиков, которые смотрят на закат и мурлыкаются. Что, успели с вами? Солнце вот-вот бухнется за горизонт. Ты же присоединишься к нам? Да, кто-то хочет что-нибудь сказать? Я рад, что все закончилось и настало время аналитики. И мы Да, справились, лето. посмотри, лагерь демотивирован. Демотивирован. Да, Демонтаж произведен. демонтаж произведен. Демотивирован. Демонтирован. Лагерь замотивирован. Полковник на прощание. Все, котики, я вас люблю.